Ну, у нас сегодня день сбора урожая. Я думаю, что-нибудь да попадет. В принципе, я старался, когда вода поднимается, она потом уходит, и рыба, которая с реки, где нету корма, в большую воду и мусора навалом, старается разбежаться по большой воде, а сейчас должна обратно в реку уходить. Надеюсь, попадется. Ну и залитое болото я там пару сеток поставил. Честно признаюсь, ведро взяли. Все равно что-нибудь попадет. Хотя бы на уху. Ну, во всяком случае, надеемся, больше 3 хвостов. Надеемся, хотя бы 3, но попадет. Так, ладно. Ну. Вчера мы тут ходили, следов таких не было. Блин, кого-то покушали. Чьи это перья такие, интересно. Не очень маленькую птичку. Да. Тут везде это кукушка кукует. Может, кукушку кто-то съел? Ну ладно. Судьба. Куда от нее спрячешься? Но погода в этом году играет, будь здоров. Долго снег был, да еще столько выпало его. Этот снег сейчас недавно растаял. Такой подъем воды, супер подъем. Второе половодье было. Посмотрим, как с рыбкой. В это время на озерах вода уже маленькая, а тут офигенная была. Ну, листья на березах чуть-чуть увеличились. Увеличились. С какой монетой, правда, сравнить в упор не знаю. Маленький. С ноготок. С мой ноготь. Да, когда мелкая вода, так удобно ходить. Разок я здесь куда-то вступал. Узкую перешагнул, а второй не рассчитал, на широкую попал. И это когда-то было, 80-й год. Бор прошли. Заходим в елово-пихтовый лес. Хотя, когда солнце темным его назвать нельзя. В лесу еще водичка не высохла полностью. Проходим сумрак леса, если это можно сумраком назвать. Солнце худо-бедно просто освещает. А вода заметно упала. Порядочно. Ладно. Поехали. О-о-о. Рыба вкинулась в разные стороны. Ветер, мусор в эту сторону гонит, да. И рыба тоже, наверное, питаться идет. Наверное. Что-то у меня рюкзак всегда полный. Так, сейчас сети собирать. Надо немножко прибраться. Это нам на сетях не надо. Так, ладно, сделаем вид, что вас нету. Ну, сопротивляется. Ну что, я поехал. Нифига не хочет. Так, ну нам туда. Ух ты, нифига. Ну, в принципе, угадал, что на болото поставил. На болото залитое водой. Есть, в принципе, рыбка, есть. Но мы сначала съездим, посмотрим около Бобриной плотины. Там, в принципе, сетку поставил, чтобы на спуск рыба попалась. Сначала туда сплаваем. И это на обратном пути возьмем. Поднимается ветер. Это, в принципе, нехорошо по двум причинам. Это ночью, если попался медведь на фотоловушку, а потом сейчас качаться, ветки елок будут и может замылить, перебить те кадры. А второе, да и около Бобриной плотины
ветер сбивать будет, на кусты наносить. Ладно, смотрим. Развитие событий как будет. Вода, конечно, упала, но ездить еще можно. Ух! Чё, ни хрена себе рыбка. Щука, наверное, в кусты залазила. Ух! Ух! Не понял. Да их тут как собак нерезанных. Так, а что вы в сетку не попали? Или попали что-то? Ни хрена себе. Да сетка-то жгут. Вот это да. Ну, главное правильно принять решение. Тут как раз старое русло Виса, в смысле ручья, который вытекает с озера. И здесь загородка, ну, в смысле плотина. Ну, рыба здесь и начала спускаться. Блин, если бы эта плотва жгут в мою сетку не сделала, то вон те здоровые щуки могли попасться. Да. 50-ку, что ли, сюда надо было поставить? Ладно. Ну что, полюбуемся нашим урожаем. Капитально попал, капитально. Нормаляк. Валерий? В сетку, которую я около бобриной плотины поставил, тут просвет был, тут вся рыбы попало, так что завтра, скорее всего, домой едем. А сегодня работаю, выше головы попадет. Хорошо. Грустным голосом. Ну да, тащить, мать моя. Ну что, давай. Так, и что? Сразу пообедать, а то потом никогда будет. Пожалуй, не зря лишние салофаны взял. Пригодятся. Если честно сказать, у некоторых рыбаков такие странные приметы есть. Например, всю жизнь скумбрию, селедку и кильку кушаю в походах. И рыба попадает, да не то что попадает, а иногда нормально попадает. Почему это некоторых так пугает? Они думают, что якобы рыбу ешь и рыба не попадет. Ребята, сегодняшний день показывает, ошибаетесь, сильно ошибаетесь. Ну, скумбрия, давай. Сегодня работы дофига. Блин, плещется кругом крупная рыба. Жалко, если не попадет. Или это попавшаяся рыба, что ли, привлекает их. Я когда подъезжал, бабах, бабах, буль-буль, буль-буль. Относительно недалеко от сетки, но в сетку не попали. Ладно. Нам и этого хватит. Хватит. За глаза хватит. Так я охота сказать, ешьте, рыбаки, рыбу, будете здоровы. Но, в принципе, кто во что верит, тот и должен так поступать. Помогает, говорят. Так, другой конец. Сетка сразу уходит. Ага, там и щука есть. Куда ты тонешь? Ух ты, и на кусты попала. На кустах. Ух, ну тут кусты бобер съел. Это на корневище. Ну, сетку тут не оставить. Так, рыба есть. Даже блестит местами. Ну что, собираем. Здесь бобриная плотина. Я смотрю, она зарастать травой даже начала. О, достаточно высокая. Ой-ой. Ветер вроде не особо большой, а мотает туда-сюда.
Ну что, ребята, давайте. Давайте. Собирать начинаем. О, куда? Ну, понеслись по кочкам. О, о. Ой, сука. Ух, такая дрянь там. Есть, рыбка есть. Штука, ну не знаю, килограмм, наверное. Ой-ой-ой. Ага, какой-то корягу. Ага, отрыв. О, вот это дурень, вот это дурень. Бобер, что ли, проплыл? Все-таки типа бобра что-то попадало. Такие две дырки здоровые. Так, ну, не знаю. Наверное, ведро точно будет. С одной сетки. Что-то меня дернул. 3 сетки кидать, блин. Одна этой бы хватило за глаза. Так, что там? Окунь думает. Залазить и не залазить в лодку. Ух ты! Ну, есть рыбка, есть. Думаю, даже ведро будет. Так, ну у меня там еще сетка на болоте. Ну, давай, выбираемся. Еще бы вода упала. Тут застрять можно было бы. Так, фотоловушку не забыть взять. О! Вчера, когда ставил фотоловушку, выбирался на берег, он туда, на эту корягу наступал, она в край воды была. Это значит сантиметра дофига, ну минимум 25 сантиметров упала вода. Вчерашним вечером. Капитально падает, из-за этого рыба и ломанулась с озера в реку. Так, ну что, сетка, в принципе, угадал, куда ставить. А фотоловушка, блин, боюсь, что тут дофига пустых съемок будет. Ветер ветки качал. Попался ли мишка? Вопрос интересный. Ну, домой приедем, посмотрим. Ну что,